такие ямы, вот такие дороги. И так километр за километром. Посмотрите, какое название здесь улица шикарное. Вулиця Суворова написано. Если я правильно прочитал первое слово. Увага! Діти идут до школы. Вот так вот. Здесь в Сватово вот такие интересные переходы пешеходные. Вот такие фигурки деток. На них написано на ранце «Увага», что означает «внимание». И действительно, вечером мы когда ехали, о, там танк едет впереди на нас. Когда вечером ехали, то видели силуэты детей. Обратно. Вот это сейчас мы проезжаем не что иное, как Сватовское водохранилище. Едем и думаем, что это за водоем, что это за речка, почему здесь нет указателя, как называется эта речка. Но потом в навигаторе посмотрели, а это водохранилище. Огромное, огромное, волны очень высокие, ветер сильный, мы окошко закрыли. Походу даже немножечко начинает капать дождик на лобовом. Я вижу капли, да и на этом окошке тоже. Время сейчас практически 3:30, 15:23. Видно вам? Да, надеюсь, что видно. Уже 2 точки мы посетили. С ребятами выгрузили все. Покатались на Урале. Вот такая вещь мне очень понравилась. Спасибо большое ребятам за то, что дали покататься. Мы просили БТР, но у них не оказалось БТР. Говорят, когда будет в другой раз, тогда покатают на БТР. А сейчас предложили любезно прокатиться на Урале, но мы, естественно, согласились. Вот. И сейчас едем на нашу 3-ю финальную точку. Выгрузим весь кузов автомобиля, посидим, пообщаемся с ребятами, попьем чайку, может быть, заварим доширак. У нас есть доширак, но практически не осталось горячей воды. Соответственно, надеюсь, как и в прошлый раз, ребята угостят нас кипяточком. Мы зальем этот кипяточек в наш доширачек. И с новыми силами мы помчимся в сторону дома для того, чтобы собирать вновь новую партию гуманитарного груза для наших бойцов, для наших героев в зоне проведения специальной военной операции, где мы сейчас и находимся. Да, мы лично с Сергеем, как обычно, отвозим гуманитарный груз для наших бойцов. Мы также помогаем фронту, мы также, получается, приближаем нашу общую победу, тыл фронту, как говорится. Вместе мы победим, своих не бросаем, и однозначно победа будет только за нами. Поэтому, кто еще не присоединился, присоединяйтесь к нашему движению. Становитесь волонтерами, переносите свой гуманитарный груз. Можно скинуть денежку на карточку. На эти денежки мы закупаем не только все, что нужно из списка, но также и заправляем нашего железного коня. Это более 1000 километров в одну сторону. Бензина, точнее дизеля, нужно тоже немало. Вот, то есть таким образом можно помогать, можно вещи конкретные приносить, что-то от души, что-то по желанию, что-то по списку, все, что захотите. Вот сейчас нам навстречу едет БТР, на котором мы тоже очень хотим покататься. Смотрите, какая махина, а? И номер на ней счастливый, 13-й. Братья, удачи вам! Видите, ребята машут, рады видеть нас. Несмотря на то, что мы с ними не знакомы, все равно проезжающие водители, механики-водители транспортных средств военных с нами тоже здороваются. А мы, конечно же, тоже приветствуем их и желаем скорейшей победы.
бахало. А откуда стреляют? С той стороны. А они, видишь как, они в сторону смотрят. Здорово, братья! Как вы? Да Живы, ничего, здоровы? нормально. Привет, привет! Здорово, еще раз. Еще раз привет. У тебя же позывной Митяй, да? Да. Все. Так, а ас где? Он на дежурстве, да? Ага. Ну тогда Митяй будет один отдуваться. Да, аса. Из-за него тоже. На этом? Ну я просто не знаю куда. А там еще много сидит. Да нет, Серег, хорош, она просто... Машину решили укрыть от греха подальше. Могут прилететь всякие нехорошие вещи, поэтому и в небо надо посматривать. А мы услышим их или увидим? Что сначала будет? Сначала слышишь какой-то звук. Или от модели зависит, да? Разные бывают. Ты как бензопила. Короче, если что-то шумит, значит надо что делать? Немножко спрятаться. Понятно. Ну, кричать в воздух, наверное, надо, нет? Да нет. Предупредить товарищей-то. Все и так все прекрасно понимают, все всегда на контроль. Все понятно. О, доброго дня. Как вы тут живы-здоровы? Слава Богу. Это твой? Да, это мы там шлепанцы мои. Всякое. А, и там еще это для ребят. Блин, свитер моему кирдык. Мы сейчас чай. Вот это. От комаров. От насекомых. Надо? Под зиму уже нет комаров. Блин, Спасибо. слушай, ну, было жарко, я взял на всякий случай. А, Это сюда тогда, да. Если никто не... Нам просто хотел передать, но никто не знает. я, честно говоря, даже не знаю, где они дислокируются. Они где-то от Кременной дорога до какой-то еще населенный В пункт. другой стране. Ну да. Здесь Купянск. И вот мы приехали на нашу третью точку, финальную. Сейчас все ребята выгрузят, освободят газель. И уже налегке, с чувством выполненного долга, мы отправимся домой. Вот, а в печку ставишь нормально. Мы печку там так до колоснами топили. Четыре канистры. Какие восьмерки? Даже 0,5. 4 канистры. Ага. Блять, а как переливать или ты просто заберешь его, не пойму. А вот ты такие взял, да? Не, не перелить. Пойдем. Есть? Да, погода кардинально испортилась. Ну да, здесь. Не то, что 2 недели назад, лето, жара была. Да, считай, вот буквально пару дней назад мы в футболку ходили. Вот пару дней. У меня это на глазах. Самый тяжелый веселье. Да, она сейчас прибьет и Делаете, кем являетесь, какие задачи. Просто? Говори. Вот охрана ПВО. Охраняем технику, которая выезжает на работу против всякой летающей дряни. Ночью, днем, неважно. Расписания нет. То есть вам сообщают, что выезжает специальная техника, и вам необходимо выдвинуться в определенное место. И мы едем, да, и работаем. Охраняем технику.
А вы охраняете технику от наземных сил или от... наземных и от воздушных. И от тех, и от тех. Да. И как успехи? Были ли нападения на вас? Замечательно. Успехи. Ну, судя по тому, что мы сейчас разговариваем, это да. Ну, Но хотелось бы узнать, как были, конечно, были ли какие-то прилетало, боестолкновения? сбивали всякие разные, и дроны сбивали, и беспилотники сбивали, и кто-то не сбивали. Передай привет маме. Передай привет маме. А сбивается из чего? Из стрелкового оружия или какое-то специальное еще Там есть? смотря как. Если высоко летит, то сбивается с техники, а если где-то низко, там какой-то дрон или маленький беспилотник, то стрелкового оружия. А из какой техники сбивается, если высоко? Это какие-то пулеметы крупные? Нет, противовоздушная оборона, которые наши торы, осы, буки. А, но это уже не ваши, Нет, получается. почему? С нами ездят. А, с вами. То есть конвоем получается, Ну, да? как что-то вроде того, да. Выезжает Понятно. машина с пехотой, скажем так, с нами, с Мгм. охраны, и машина, которая непосредственно работает с воздухом. Так что Приехали, отработали и штатно вернулись. спокойненько уехали. Ну как спокойненько? Быстренько-быстренько. Главное, что уехали и доехали куда надо. Это самое основное. Задачи поставленные выполняем. Победа будет за нами. Однозначно. А вообще сам откуда? Я с Тульской области. Киреевский район, поселок Бородинский. Всем привет, кто А, меня знает. город Киреевск. Вот вчера мы там и были. Да. Узнали, Там что все есть почти такой оттуда. город. Все рядышком. Да мы призывались все в один день. Ага. И до сих пор вроде как вместе и служим. Повезло. Одной семьей получается все. Да, прям как призвались вместе с одного военкомата, так и... Не, добавились, конечно, ребята другие, но все равно одна семья. Другому не дано. Ну и это главное. Что передать? Передать привет хочу. Мама, папа, всем, кто меня знает. Жена любимая моя, сынок. Всем привет, всех люблю. Скоро буду дома. Отлично. Всем привет! Мы находимся в зоне специальной военной операции Республики ЛНР. Выражаю огромную благодарность Сергею Сергеевичу и его сети магазинов Макар, Сады Макара. Также хочу выразить огромную благодарность приходу церкви Стефана Пермского в Южном Бутово и отцу Дмитрию. И всем женщинам, которые нам плетут сети замечательные, которые мы накрываем технику. Также, пользуясь случаем, хочу попросить не прекращать этого делать. Нам они очень сильно нужны. Отдельное спасибо хочу сказать своей жене. Катя, большое тебе спасибо, что меня поддерживаешь в самые трудные минуты. Ты настоящий патриот своей родины, настоящий офицер, хорошая мама и отличная жена. Спасибо тебе большое. И вот такие вот у нас герои. Вот Да. они все здесь. Все, кто И мы с ними рядом. Еще секундочку. В одном Внимание. строю. Спасибо всем, кто собирает для нас гуманитарную помощь, технические средства. Это очень большое дело. Опять же, Сергею Сергеевичу огромное спасибо, что отвозит это все. Огромное большое спасибо, процветания и финансового благополучия. Спасибо вам большое. Сергей Сергеевич? Ну а мы сейчас идем знакомой нам уже тропе к столу. Ребята нас сейчас угостят кипяточком и потом мы будем отправляться в путь. Ух ты, у вас тюнинг какой вы сделали. Йосик, привет! Ися. Там у нас Зовут его Йося. Йося Хохол. он русский. Русский. Он уже в ЛНР родился. Он не кит, он кот.
Мы думаем ему устроить демобилизацию, отправить его в Россию. Да, он уже нормально Свое отвоевал. работал конкретно. Всех мышей тут переловил. Ну как, он их ловит и издевается над ними конкретно. Мышь хохлядский. Ну понятно. А кот наш. Своего врага бьет. Ему надо звезды да, наклеить. Иосиф. Авторитетный котик. Мышей. Он сейчас один разок погреется и выпрямится. Витяй. Сломал. Да надо подложить чуть-чуть. Ее надо брать. Нет. Умнее. Йосик сходил на дальняк. Да, это его там. Так, ну что, вот мой блиндаж на 2 человека. Здесь будут жить я и мой заместитель. Двухуровневая двухъярусная кровать. Здесь отделение для одежды. Здесь будет оружие. Здесь стол, 2 стула, здесь печка. Печка у нас на жидком топливе, потому что дров, к сожалению, нет. Находимся мы В лесу? в Луганской Народной Республике, а здесь с лесом вообще очень туго. Здесь посадки, и все уже дрова сухие, уже, соответственно, порубили. Заглубляемся как можно глубже, пока вода не пойдет. Здесь очень близко вода. Обшиваем гидропароизоляцией, потом ОСБ. Сверху ОСБ у нас будет утеплитель фольгированный, чтобы отражало тепло. А тут что у тебя будет? Здесь самое интересное. Здесь я решил сделать холодильник. У меня будет дверь. Здесь я утеплять не буду. Здесь буду утеплять. Соответственно, чтобы там всегда прохладно было. Здесь у меня будут храниться продукты и вода. Потому что зимой вода замерзает. И ее очень долго оттаивать, чтобы хотя бы просто попить. Да. Вот так, ребята. Вот так служит. Да, Солдаты. тяжелые зимние условия. Мы это уже проходили. Поэтому знаем, что нам необходимо. Да. Группе «Наше будущее в наших сердцах» огромное спасибо за сетки. Блиндажи еще не достроили, но надо срочно накрывать, потому что сегодня утром шрапнель летела размером сантиметров 5 в диаметре. Надо срочно накрывать, потому что очень-очень опасно. И Сады Макара, спасибо, что привезли. На дульный тормоз-компенсатор на ДТК для этого А аппарата. сколько он стоит? Сколько стоит эта штука? Ой, если брать компанию Гексагон питерскую, да, есть представительство в Москве, что-то в районе 28 тысяч. То есть, если брать зарубежные аналоги, в 3, а то и в 4 раза дешевле. А гражданским людям это продают? Вот, допустим, кто-то из волонтеров сможет приобрести, или там группа волонтеров Да. сможет собрать Да, необходимую да. сумму. Приходит в магазин, говорят: здравствуйте, дайте нам, пожалуйста, вот этот вот Да, дульный есть тормоз-компенсатор. есть магазин, находится на ВДНХ, по-моему, улица Константинова, дом 16. Таких вообще дульных тормозов, компенсаторов очень великое множество. Но отработав их тоже немалое количество в работе, показало, что вот эта компания, ну, мне больше нравится. Там все четко, там есть и алюминиевые варианты, есть стальные, есть титановые варианты, то есть разные варианты. Надолго их хватает и реально приглушает звук. И не видно огня, выходящего из компенсатора. То есть противник не видит, откуда выстрел, он полностью дезориентирован, что в принципе и нужно снайперу, чтобы он был абсолютно незамечен. А вот это сейчас это что? Это стрельба. А кто стреляет? Одиночными. Да. А? Это стрельба одиночными. А это наши стреляют? Тяжело сказать. Возможно, варианты. Но в случае чего, Да. как бы у нас здесь есть вооружение, Да, как бы то есть отобьемся. Мы уже не напрягаемся, Ага. то есть нормально в этом плане. Ребята, вот то, что о чем я изначально и говорил, что помощь
тыла фронту, она однозначно нужна. Абсолютно в любом виде. В том виде, в котором вы можете осуществить эту помощь, в том и делайте. Любая То есть, помощь, она бесценна на самом деле. Вот. Любая помощь. давайте попробуем вместе собрать необходимую сумму и купить для наших воинов вот такую штуку. ДТК называется. Может быть, кто-то сможет поехать купить, может быть, кто-то сможет договориться о скидке, может быть, кто-то сможет всю эту сумму нам собрать. Ну, а мы уже с Сергеем Сергеевичем сможем привезти сюда конкретно на передовые позиции, вот слышите, там стреляют, и вручить нашим воинам для того, чтобы они могли еще более эффективно и более безопасно для себя выполнять свою задачу по защите нас, граждан, обычных мирных граждан Российской Федерации. За что нашим воинам, героям огромное спасибо за то, что мы можем с вами спать дома спокойно, не слушать вот эти выстрелы, не спать в разрушенных домах или в этих палатках, в блиндажах. Спасибо вам большое, ребята. Дай вам Бог здоровья, счастья, чтобы вы живыми все вернулись домой, целыми, здоровыми, невредимыми абсолютно. И с победой обязательно. Мы вас всех ждем, ребята. Спасибо большое. Всем мирного неба над головой. Давайте посмотрим. Тут вам прислали привет. Давайте мы сейчас включим. Здесь не только, ой, прошу прощения, не только для тебя, но и для аса. Но так как его нету, ну, соответственно, я думаю, все товарищи послушают, посмотрят. Это было вчера. Сейчас мы все включим. Ну что, ребят? Узнаешь? Батек мой. Ага. Так, ну что, ребята, передаем вам... Ребята, привет передаем вам из города Липок, из города Киреевск. Меня зовут Татьяна, я жена Аса. Поздравляю Меня вас Сергей всех зовут, я с отец наступающими будущими праздниками. Митяя. Митяя, Мажора, Ястреба, Воробья, кто там у нас еще? Ковбой, Злой, Ас, Мажор, Комбат, Бизон, как его еще? Подождите, сейчас. Шпак, Ворошил. Если кого забыла, извините. Но, в общем, мы вас всех любим, ждем домой, возвращайтесь с победой. Мы с вами. Так что мы за вас гордимся. Да, Всем давайте, большой ребят. привет. Пока, пока. Удачи, возвращайтесь домой. Мы вас ждем. Пока. Батя в растерянности. Батя благословен, как и я, посыл. 2 часа ночи было это? Ну да, около 2 часов ночи, да, мы туда приехали. Город Киреевск. Киреевск. А вы что, Батек кепки такой, это, как шофер, видал, как барсетки не хватает. Так, такая. ну и это еще не все. Есть еще для всех остальных общее от жительницы Щербинки. Привет, мы наши дорогие любимые мужчины. Мы вас очень любим, очень вас поддерживаем, очень молимся за вас. И когда вы боретесь там, мы боремся здесь с определенными личностями, которые очень-очень мешают пока развитию, так скажем, нашей ситуации, борьбы, в развитии нашей страны. Мы очень вами гордимся, и вот вы наша гордость, наша вера в настоящих мужчин. Очень любим вас и ждем вас обязательно с победой. Обожаем вас от всех девчонок. Вот все девчонки Щербинки передают вам такой привет. Спасибо. В Щербинки поедем. Щербинки тоже привет. Можно это обрезать у меня? Я думаю, мы с этого начнем видео. Я понял. Щербинку поедем, да? День травматологии. Заранее, да? Спасибо мужикам, те, которые передали. Всем вам Спасибо, большой девочки, привет. Щербинки. Большое. Вам обратный привет. Всего вам хорошего, спасибо, что поддерживаете нас. Не забывайте, не сидите в стороне. Не только нас, вообще даже словами тут поддерживаешь, видите, как вот. Просто улыбнуться, это же уже прекрасно. Так что пишите, звоните, мы вас ждем. У нас выступает первый. Сама история определила ее Первый получше. главного города России. Здесь Не, ну теперь у ребят есть вот эти брызгалки от комаров, от этих ос, так что все нормально будет. Ребята приготовили нереально вкусную еду. Я еще не попробовал, но я знаю, что это нереально вкусно.
Мы очень голодные, правда, поэтому мы не отказываемся. Мы сейчас реально поедим, потому что очень хочется кушать. И особенно приятна забота от наших воинов. Спасибо вам большое, ребята. Ребята готовят салат. Это который острый, что ли? Я мам домашний делаю. Лапенье. Ой, слушай, а у нас там в машине еще осталось то, что батя твой передавал. Сказал нам, говорит, с чаем попить с ребятами. Там пряники, по-моему. Сейчас я приду. Надо, значит, попить с ребятами, чтобы Дороги с ребятам передадите. В общем, в итоге мы купили 3 арбуза. Вот таких, это арбуз. И 3 дыни. Каждому подразделению по одному арбузу и по одной дыне. Вот нашим ребятам под номером 3. И мы сделали 3-ю остановку. Я также несу сейчас. То есть одобряем, да? Отлично. Тогда заедем. Мы взяли номер телефона. Ты где-то здесь, в Волонры покупали? Да, по дороге мы увидели там с кузова трактора. Мужчина, женщины торговали, их много. Но они все вот такие вот маленькие. Ну, сорт, значит, такой. А нам просто уже некуда было. Это у нас в ногах все ехало в кузове. Ой, в кабине. Вкусный, я знаю, мы такой уже брали. Ну да. Точно. Больше чем уверен. Хочу поблагодарить отца Дмитрия, его приход храма Стефана Пермского в Южном Бутово. Отец Дмитрий, большое вам спасибо, что помогаете нам, помогаете плести эти замечательные сети всем женщинам, которые это делают. Большое огромное спасибо. Отец Дмитрий, вам передаем с ребятами грамоту от нашего подразделения и от командира нашей части. Огромное вам спасибо. Ну что, мы закончили выгрузку на нашей крайней 3-й точке. Автомобиль у нас полностью пустой. Еще рано радоваться, потому что нам еще ехать обратно домой более 1000 километров. Но уже можно подвести некие итоги. В конце первой серии с нами, точнее с нашими друзьями, произошло нечто ужасное. КамАЗ подорвался на мине и был уничтожен тот гуманитарный груз, который получили от нас ребята. И в конце первой серии мы пообещали ребятам, что дайте нам 2 недели, и мы привезем вам вновь то, что у вас было. 2 недели прошло. Сергей, 2 недели прошло. Опоздали на 3 дня. Ну, на 3 дня, да, опоздали, но мы все привезли, и даже немножечко больше. Все, что было, все, что обещали. Поэтому можем сказать, что успешно мы выполнили свою задачу сейчас. Все ребята получили все, что было необходимо для выполнения своих боевых задач. Ну а мы с Сергеем сейчас возвращаемся домой, уставшие, но с чувством выполненного долга. Сейчас будем очень долго ехать к границе. Вот я показываю, почему очень долго. Дорога в ужасном состоянии, это еще более-менее. И часто мы вынуждены ехать со скоростью там около 20 километров в час. До границы нам часа 3-4 примерно ехать пилить, плюс там еще неизвестно сколько. И после этого уже на территории Российской Федерации, когда мы пройдем границу, мы уже найдем какую-нибудь придорожную гостиницу и там заночуем. Единственная посылка, которую не удалось вручить адресату, это 254-й батальон. По той причине, что он находится от нашего места очень далеко, и мы туда в любом случае не успевали. Но мы все равно взяли с собой
И мы спрашивали у ребят, у наших знакомых солдат, и у незнакомых, знают ли они, где дислоцируется данная часть. Может быть, они знают кого-то, и кто-то может передать им эту посылку. Но никто не в курсе, никто не знает. Именно по этой причине мы везем ее обратно. Ну, мы предупреждали, что гарантий не будет стопроцентных. Нам также из этого батальона в течение дня никто не позвонил. Телефон у нас с собой в руке. Видимо, у ребят просто нету связи, чтобы договориться где-то на какой-то территории встретиться. В общем, ребята не смогли нам позвонить, а мы не смогли найти, через кого можно было бы передать эту посылку. Поэтому приносим свои извинения в этой части. Хотел попить кофе, но вот такая дорога, и нужно просто удержать кофе и не расплескать его на себя. Вот так вот мы едем, именно поэтому и занимает дорога 150 километров 3-4 часа, потому что вот такая вот дорога. Еле едем, потому что дорога разбита. Да, есть места, где уже сделали новый асфальт, но все-таки еще мало, не везде есть новая дорога, поэтому едем вот так. Ну, местным, понятно, видимо, на Жигулях 6 модели терять нечего. Вот видите, несутся, и вообще пофигу. Едут, пылят, подпрыгивают. Ну, видимо, у них просто нет кофе в руке. У меня есть, поэтому я аккуратно пытаюсь его выпить. После преодоления границы мы пытались найти гостиницу, нашли одну, но там не оказалось свободных мест. Поэтому мы продолжили движение дальше, в надежде, что все-таки мы можем доехать до дома. Конечно же, у нас этого не получилось. Сначала выключился я, будучи пассажиром, потом и Сергей уже не выдержал, припарковался, как потом выяснилось, возле железнодорожного переезда. Так мы и спали. Сергей в кабине, а я по договоренности полез в кузов. Здравствуйте, и снова. Снова всем привет. Вот мы приехали, все хорошо. Наконец-то мы дома. Да, почувствовали родные земли. Своя земля под ногами, да, уже нам нужно будет идти отдыхать. Очень надеемся, что скоро и ребята смогут также ощутить эти ощущения, когда своя родная земля уже у тебя под ногами. Мы им искренне этого желаем. Ну, а пока это не произойдет, мы будем и дальше продолжать поддерживать наших бойцов. И также призываем всех вас помогать фронту, кто чем может. Вместе мы сила, своих не бросаем. Победа однозначно и бесповоротно только за нами.